Привет всем, мои хорошие! Рада приветствовать вас на моем канале. Меня зовут Любовь, и мы вместе с вами будем постигать тайны Таро. Итак, давайте посмотрим такой вопрос. Стучит, гремит, на пороге стоит. Да? Старый расклад. У нас новогоднее Таро. Готовимся к праздникам. Пока я тасую карты. Спасибо всем, кто со мной, кто присылает донаты, кто ставит лайки. Благодарю вас всех, что вы на моем канале и поддерживаете меня. Кто хочет отправить финансовую благодарность, все данные указаны в первом закрепленном комментарии к видео. Итак, поехали. Стучит, гремит, на пороге стоит. Ух ты, прям, что дверь открывает. И что на ваш порог ступает? Дно колоды. В этой колоде две карты Солнца, две карты мира. Вот карта Солнца. Вы радостно, вот на этой лошадке, да, куда-то скачете. Вы радостно собираетесь что-то прояснить. Вы радуетесь жизни. Вы идете к чему-то светлому. Итак, стучит. Восьмерка пентаклей, какая-то рутина, труд. Вы чем-то будете увлечены, каким-то делом, в чем вы профессионал. Вам будет это интересно, вам будет это приносить доход. Гремит. Четверка пентаклей, вы будете удерживать все, что есть при вас. Ну, то есть все мое. Энергия, ресурсы, там, да, любые ресурсы, материальные, психологические. Так. Восьмерка мечей, какие-то ограничения. Вы сами себя в эти ограничения, скажем так, вводите. И вы будете считать, что где-то есть некие ограничения, из которых вы не можете выйти вот в какой-то момент. Может быть, финансовые ограничения, да, что-то вас ограничивает, чтобы двигаться дальше. Стучит, гремит на пороге. Что дверь открывает? Рыцарь жезлов, ваш какой-то прорыв. Вы куда-то собираетесь, да, движение некое. Вам нравится двигаться. То есть вы выходите вот из этих всех ограничений и собираетесь двигаться во что-то новое, потому что это паш мечей. Вы идете во что-то новое для себя. Причем это для вас увлекательно, вам нравится. Вы вот посмотрите, как малыш щупает бороду Деда Мороза. Да, это для вас какая-то, такая, скажем так, новая сказка, новая реальность. Новый какой-то